Когда сегодня говорят о миграционном кризисе в Европе, разговор всегда начинается с эмоций. Кадры переполненных центров, уличные беспорядки, рост преступности. Создается впечатление, что проблема возникла просто внезапно, и внезапно Европа не справилась с наплывом людей. Если смотреть реально и внимательно, сразу понятно, что это не просто что-то, что произошло внезапно и неожиданно, а это результат долгого движения в одном направлении. Это результат миграционной политики Европы на протяжении последних 30-40 лет. Меня зовут Кирилл Кучинский, и я хочу начать с цифр, потому что без статистики это будет просто голословный разговор. Европа стареет быстрее почти любого региона мира. В Германии средний возраст населения около 45 лет. В Италии один из самых высоких показателей в мире отношения работающих к пенсионерам. На одного пенсионера приходится уже меньше 2 работающих. И коэффициент рождаемости в крупнейших и наиболее развитых странах ЕС колеблется между 1,3 и 1,6. А для простого воспроизводства, просто по законам арифметики, нужно около 2,1. Что это значит? Что если есть там мама и папа, да, они должны родить в среднем даже не 2 детей, а чуть больше. Потому что кто-то заболел, кто-то умер, кто-то бесплоден и так далее. И просто для простого воспроизводства нужно минимум 2,1 человека коэффициент рождаемости. Это самый-самый минимум просто для простого воспроизводства, не для роста. Это устойчивая тенденция, которую мы видим сейчас, но сложилась она за много-много лет назад. И самое главное, что никакого слома в этой тенденции не видать. В таких координатах миграция — это не гуманизм, да, что мы вот всех спасем. Это не какой-то шаг навстречу там, и привечание беженцев и так далее. Это просто необходимость. Потому что через миграцию привлекаются рабочие руки, которые необходимы в данном моменте для экономики. В противном случае какие-то низкоквалифицированные, низкооплачиваемые должности просто будет некому занимать. И это повлечет серьезный рост оплат и серьезное давление на экономику. Все просто. Пенсии, система соцстраха, здравоохранение. Все это финансируется за счет реально работающих на данный момент людей. Как только этих людей не хватает, система рушится. Она сначала приходит в упадок, а потом просто падает. Именно поэтому принятие решений в духе «просто мы закроем границы и просто не пустим никаких мигрантов» — это неизбежное моментальное сокращение уровня жизни. И именно здесь и возникает ключевое противоречие. Да, люди нужны, рабочие руки просто необходимы, без них экономика задохнется. Другой вопрос, что эти люди нужны не любого качества. Это не значит, что автоматически все те, кто переплыл залив между Африкой и Испанией, это автоматический плюс для экономики ЕС. Это далеко не так. Рынок труда ЕС испытывает дефицит в конкретных секторах. Строительство, уход за пожилыми, клининг, общепит. Это тяжелая, низкооплачиваемая работа, на которой местное население идет все реже и реже. И мигранты этот дефицит реально покрывают. Проблема начинается там, где миграция перестает быть управляемым процессом. Помимо традиционных потоков, которые уже устоялись, которые имеют свои ограничения, практики функционирования и, самое главное, ощутимый плюс для экономики, за последние 10 лет заявки на убежище в ЕС подали миллионы людей из тех регионов, где экономика разрушена, где социальные устои и традиционные устои просто сведены на нет за счет войны. И ровно эти люди впоследствии создают неуправляемые анклавы, которые являются источником напряженности, преступности и различной социальной нестабильности на территории Евросоюза. Существуют различные системы интеграции, адаптации и погружения мигрантов в среду ЕС. Нормально, спокойно, для того, чтобы человек приехал, нашел работу, остепенился и вступил в отношения. Впоследствии сначала получил вид на жительство, а затем возможный паспорт при необходимой интеграции. Вопрос в том, что эти механизмы, могут работать не суперэффективно, это мы уже видели. Второй момент, эти механизмы могут физически не справляться, они могут быть не рассчитаны на тот наплыв беженцев, который случается уже сейчас. И ситуация с Сирией в 2015-2016 годах и с сирийскими беженцами прямое тому подтверждение. А теперь давайте посмотрим, что дает Европа беженцу или потенциальному мигранту. Юридический статус, социальную защиту, школу, медицину. И самое главное, возможность остаться навсегда и получить полноценный паспорт Евросоюза. Именно эта особенность делает Европу более чем уязвимой. Ключевой вопрос в миграции – это то, что мигранты зачастую, беря все блага, которые им, в общем-то, предоставляются, не интегрируются. Они не интегрируются экономически, то есть они работают нелегально, не платят налоги, при этом создают нагрузку на социнфраструктуру. И при этом они не интегрируются культурно, они не учат язык, они замыкаются в рамках своего анклава и достаточно враждебно
относятся к приютившей их стране. Таких примеров масса. Вот, в общем-то, я сам учился во Франции, и даже 20 лет назад, оказывается, это для нас тогда было дикостью, что там массово жгут машины, или в Новый год на Елисейские поля пройти нельзя, потому что вот там выражают социальный протест, там, мигранты во втором, в третьем поколении, просто разнося в пух и прах все замечательные Елисейские поля. А я это не только увидел, но и ощутил на себе. Именно поэтому мой нос не смотрит прямо в камеру, а смотрит чуть-чуть в бок. Мой нос был не просто сломан, а сломан в Париже. Ну и по сути, что происходит? Это я могу рассказать на примере той же Франции. Создаются анклавы, в которые не то что нормальному человеку, полиции зайти боязно. Механизм сугубо экономический. Как это происходит? Допустим, есть политическое указание сверху построить социальное жилье для мигрантов. Естественно, никакой из муниципалитетов в Париже не хочет такого строительства, потому что как только у тебя построят социальное жилье, это признак нестабильности, это активный социальный элемент, который совсем не с позитивом смотрит на окружающую действительность. Вот, он, в общем-то, не прочь и кого-то ограбить, и что-то там сжечь, и все остальное. Соответственно, муниципалитет готов образно, я сейчас говорю образно, внести свое пожертвование в общий фонд и тем самым откупиться от постройки вот такого социального жилья на своей территории. Что происходит дальше? А дальше это жилье строится в каком-то бедном районе, муниципалитет которого не в состоянии сделать такой взнос. И цена в этом бедном районе пойдет еще ниже, потому что вот это социальное жилье для неинтегрируемых и не хотящих интегрироваться мигрантов – это опять-таки давление на цены. Ну, естественно, кто хочет, чтобы у тебя вдруг сгорела машина или у тебя абсолютно четко был рассадник криминала и нестабильности рядом с домом. Эти мигранты не хотят расселяться, они не хотят интегрироваться. Они живут в этом районе как в некой замкнутой экосистеме. Ему не нужно учить язык, ему не нужно искать легальную работу, он устроится и внутри, будет разговаривать на родном языке и действительно будет смотреть враждебно на окружающую действительность. Что делает Европа сейчас? Экономически она не в состоянии отказаться от миграции. Но на данный момент накопилась масса проблем, связанных с отсутствием интеграции мигрантов в повседневную жизнь. Европа находится в стадии переосмысления правил, в рамках которых эти мигранты будут жить. Растет число депортаций, вводится усиление контроля как на внешних границах, так и на границах внутри Евросоюза, чего раньше не было практически никогда. Параллельно ужесточаются требования к интеграции для тех, кто уже проживает в стране. Это изучение языка, это получение образования, это выход на рынок труда. Система принятых мер, она пока не всесторонняя, это точечные решения. Но давайте будем честны, этих мер будет явно недостаточно для перелома тренда. Итоговый вывод не очень приятный. Ситуация с миграцией – это последствия того, что политика неконтролируемой миграции проводилась на протяжении более 30-40 лет. И даже если существующие меры дадут результаты, кризисные явления в одночасье не исчезнут. Это займет достаточно долгое время. Вопрос в том, сделает ли Европа миграцию управляемым процессом, или это то, что перегрузит систему окончательно. Самый опасный сценарий – это когда из-за миграционных проблем власть теряет доверие общества. Например, в том же Париже вы уже практически не найдете коренных парижан. Они оттуда банально бегут. Собственно, жители голосуют ногами. Они видят разгромленные Елисейские поля, они смотрят на абсолютно четкую нестабильность, неуправляемость ситуации и задаются вопросом, а зачем мне здесь жить? Зачем мне здесь жить с детьми? Таким образом, перед Европой стоит достаточно большая и многосторонняя задача. Это задача упорядочения миграции. На данном этапе Европа с ней явно не справляется. Вместе с тем, уже можно говорить о том, что эта проблема обсуждается, какие-то шаги уже приняты. Вместе с тем, миграция – это далеко не единственный вызов, который стоит сейчас перед ЕС. Для того, чтобы следить за развитием ситуации и быть в курсе событий, и самое главное, понимать, как это может повлиять на ваши экономические решения, подписывайтесь на мой канал. Ссылка на мой телеграм-канал, где я оперативно реагирую на важные события, внизу. С вами был Кучинский Кирилл. До встречи в новых выпусках.